Все, що залежить від нас, від Верховної Ради, від народних депутатів, ми будемо намагатися виправити і підкоригувати. Ми не можемо бути чарівниками і виходимо з тих об'ємів та ресурсів, які прогнозуються Кабінетом міністрів на наступний рік. Ми не можемо намалювати те, що нам би хотілося. Пане Игорь, что в этом году происходит с нашим основным финансовым документом? Почему до сих пор его не приняли? И стоит ли все-таки рассчитывать на то, что мы не вернемся к той практике, что бюджет будут рассматривать либо в новогоднюю ночь, либо уже чуть позже? Ну, я надеюсь, что этого не будет. Ну, а если говорить, почему не приняли, давайте так вот. Вы привели слова министра здравоохранения, аналогичные слова может сказать и руководство Академии наук, с аналогичным спичем, естественно, выступит Министерство обороны и так далее и тому подобное. Не устраивает. Да, естественно, расходная часть не устраивает. Вопрос, откуда взять деньги? Потому что давайте смотреть, что у нас доходная часть бюджета едва-едва выполняется со скрипом, учитывая локдауны предыдущие, учитывая ограничения и так далее. То есть у нас накапливается, как снежный ком, множество проблем, при этом каждое из ведомств хочет решить все проблемы, как говорится, за один год, одним махом. И такие проблемы, они будут продолжаться до тех пор, пока Кабинет министров, офис президента, те же самые правящие коалиции, пока они не сядут и не определят ключевые приоритеты развития страны, например, лет на 7. И честно скажут населению, что, условно говоря, господа, в ближайшие 3 года мы больше финансируем, например, условно говоря, оборону, образование, что-то еще. Остальные потерпите. Да, это не понравится, но это надо говорить. Потому что если ты этого не скажешь, то каждый год идет перетягивание каната, и каждый из министров, он в чем-то прав, потому что общее состояние инфраструктуры государства зачастую плачевно. Министр финансов Сергей Марченко заявил, что, скорее всего, Украина получит очередной транш от Международного валютного фонда уже в 2021 году. Главных задач в переговорах о получении макрофинансовой помощи является переломить негативный нарратив последних месяцев. Вот что он сказал. Давайте послушаем Марченко. Більш ймовірним сценарієм, я би сказав, дуже високоймовірним, що нам вдасться домовитися у поточному році про місію, і ці кошти будуть вже в наступному 2021 році. Питання навіть не в транші, питання в меседжах і взаємодії. Якщо ми зможемо переломити негативний наратив останніх місяців, це вже буде великою перемогою, я вважаю. Тому що це відкриває нам шлях до отримання макрофінансової допомоги, до відновлення перемовин зі Світовим банком і так далі.